приложение для рисования и... Ну, приложение для рисования, естественно. Давайте первое, что скачалось, это у нас студия. Что студия? Hero Studio. Я не знаю, как читать правильно. Я не шарю за английский. Воу. Воу, воу, воу. Ребята, классно. Типа баттон, да, скажете мне? Мне вот эти баттоны. Давайте что-нибудь нарисуем, естественно, вот такой у нас. Давайте. Мы можем приближать? О, да, это хорошо. Будем тут рисовать ротик. Я не знаю, как вам, но мне нормально. Знаете, типа, как по клеточкам рисуют, знаете, типа, вот это то же самое. Что вообще, вот просто то же самое чувство. Это то же самое, просто чуть-чуть, ну... Так вот тут ты придумываешь сам свой эскиз, рисуешь сам. То есть берешь просто и рисуешь по клеточкам. Типа, знаете, вот кто вот типа любит рисовать по клеточкам, вот эта программка подойдет. Вот. Типа такого. Это кого-то не кажется, что я рисую. Да, я иногда сама не знаю, что мне рисовать, что я вообще рисую. Ну, в этом случае, знаю, то есть просто... Я, конечно, я не очень хочу говорить. Знаете, типа, есть люди, которые... Мне охота говорить то, что, типа, не рисуют, не любят показывать, не делают. Но я, конечно, не из такого типа... Но... Мне не нравится, когда люди, то есть... Прям, типа, говорят, типа, да рисуй это. Если вы из такого типа... Я к вам отношусь нормально, потому что вы мои подписчики. Я понимаю то, что у меня всего 2. Но я надеюсь, до Нового года будет чуть побольше. А так, приложение даже очень хорошее. Я сейчас рисую арты. Вот, типа этого. Тут еще можно делать несколько слоев. То есть вот, плюсик, нажимаю вот на этот плюсик, тут появляется цвет, и берем. И что-то мы вот так, допустим, рисуем. Ну, не белый, давайте. Возьмем, допустим, белый. Саша! Извините, то есть берем, допустим. Вот, видите? Сразу появляется. Вот тут появляется. Вот, то есть, если так, приложение нормальное. А для тех, кто любит что-то пиксель, то есть приложение так-то нормальное. И очень даже хорошее. Советую. Мы переходим к следующему. Что у нас скачалось, это мы проверим чуть позже в следующем видео, ну или же в этом. Переходим. Да, я не буду решить. Угу. Так. Так, ребят, извините за такое, конечно, но... Вау.
Что есть в этом? Что же в этом есть? Колфис. Что сплачивается? Не знаю, за посторонний звук, это смотрит мой брат, что-то там смотрит. Не знаю, извините за посторонние звуки. Я говорю тихо. Делаем свою дату. Допустим. Возьмем это. Намного больше. Один робот Мекамун обойдется в $329, а набор из двух будет стоить уже $600. Извиняюсь за посторонние звуки. Плюсик, я вижу плюсик. Плюсик. Так, достаточно хорошо. Сейчас, если я буду строить своим приложением, мне нужна одна вещь. Не знаю, если она найдет, если нет, то господи. Извините, но я в нем рисовать не буду. Вы не увидите. Вы не увидите. Ладно. Девайс позволяет разгоняться до приличной скорости, проходить повороты любой крутизны и даже балансировать на заднем колесе во время езды. Съемное сиденье подходит к различным моделям гироскутеров, так что при необходимости двигатель туалет почищать транспортного средства. Или тянк не подходит, потому что, типа, знаете, тянки не прибегут, положить там палку. Если, что, допустим, палки там положается, то, ну, типа, вот это вот. Такого нет. Приложение тоже хорошее, советую. Мы его выходим. И все, ну, давайте проверим эти приложения. которые также входят в комплект, велосипед не будет давить на плечи, а вес транспортного средства распределится на тело равномерно. Стоимость данной системы начинается от 60. Вот я уже нашла вот такую вот Даже в темноте. Ее можно установить на игрушечном бластере, чтобы не упустить ни один момент увлекательной игры. При желании в дополнение к этим шпионским гаджетам можно приобрести специальный кейс для хранения, а также некоторые другие устройства, представленные на сайте производителя. Стоимость таких технологичных игрушек начинается от $20. SmartPlane Pro FPV. Компактный скоростной самолет, управляемый с помощью смартфона, способен не просто летать, но и выполнять трюки в воздухе, такие как мертвая петля или кубка. При этом можно настроить себе, адаптировав любую из программ в базе. По словам создателей, управление самолетом интуитивно понятно и отличается от систем, которые используются в аналоге. Например, движение игрушки в воздухе можно регулировать одной рукой, наклоняя или встряхивая смартфон. В комплекте с каждым самолетом также фотку, и тут можно делать, что выключить эту рукой. Ну так, скорее всего, я это приложение удалю. Давайте, извините за звук, просто у меня нет свободной комнаты, все заняты. Благодаря этому они не боятся столкновений с предметами и падений даже с большой высоты. Одного заряда батареи хватает на 12 минут полета. Не успеваю. От того, какие трюки решает выполнить пользователь. Для подзарядки в комплекте с игрушкой идет зарядное устройство, которое подключается через USB. Самолет может удаляться от смартфона владельца на расстояние до 100 метров без потери управления, которое осуществляется через Bluetooth. Вес устройства составляет 34 грамма, длина 33 сантиметра, а размах крыльев равняется 30 сантиметрам. Каждый самолет оснащен комплектом светодиодов, режим работы которых можно регулировать. Игрушка представлена в черном и зеленом цветах. Такое название, давайте. На него такое, вот такое название. Это вот эти вот девочки шибарика. О. Нет. Мой так. Офигенно, и потом ты на 40 км в час по асфальту. Нажать на тебя их можно заменить на дополнительные, при этом на процесс замены уйдет около 60 секунд. Сама подзарядка батареи в сети занимает от 2 до 3 часов. Благодаря водонепроницаемым двигателям использовать ее нельзя. в плохую погоду и не бояться ездить по лужам. Однако создатели все-таки не рекомендуют целенаправленно подгружать его. Ну так, приложение хорошо. Скейтборд может забираться на холмы с наклоном от 25 до 25 градусов. Электрическое средство передвижения оснащено светодиодными фонарями, которые не только служат стильным дополнением к дизайну,
но и делают владельцев более заметными. Скажу, часть нету. Приспособления можно использовать даже стрел. В комплекте с девайсом производитель предлагает несколько запасных резиновых лент и отдельный металлический зажим для фонарика. Ничего, приложение хорошее, скажешь, что ты успел это сказать. Также, что упор устройства изготовлен из Надо было сделано и увидела последнее. Сейчас я это сделаю, то есть, типа... и обойдется потенциальным покупателям примерно $80. Любишь крутые зрелищные эксперименты? Тогда заходи на этот канал. Давайте Там ты возьмем. найдешь кучу полезных лайфхаков и много крутых Давайте вот самолетов, эти возьмем. которые точно Это не возьмем. оставят тебя равнодушным. Почему нет? Подписывайся, сможешь удивиться. Было. Сразу блядь, сука. Ты что видишь? Вот, вижу ухо. Интересная разработка для любителей отдыха на воде. Электрический мини-скутер, который, по мнению производителя, позволяет плавать словно русалка. Модель весьма компактна, весит около 4 килограмм. Подходит как для взрослых, так и Хотя для раскрашу детей. и вернусь. Заплыть можно на глубину 250 метров. Батареи хватит на час пикника. Максимальная скорость изучения подводного мира до 6,5 километров в час. А запечатлеть экспедицию во всей красе поможет совместимость с креплением камеры GoPro и системами освещения. Я сейчас раскрашу себе внучку, что ребята у меня получилось. Приложение очень хорошее, аниме получилось. Всем пока, всех люблю.